Вітаю вас, шановні телеглядачі. З вами в студії з новини регіону Дар'я Стимашук. На 2,2 мільярди гривень Дніпропетровщина перевиконає бюджет до кінця року. На початку цього року Дніпропетровщина планувала заробити більше ніж 9 мільярдів гривень. Однак результати першого півріччя дозволили переглянути та збільшити плани. На сьогодні область перевиконала бюджет на 1 мільярд гривень. До кінця року очікується перевиконання на 2,2 мільярди гривень. Про це повідомив очільник області Валентин Різніченко. Публічний звіт про Петровської облдержадміністрації надав Юрій Голик. губернатор Это очень много. Это говорит о том, что бюджетная децентрализация работает и все научились ей пользоваться. В частности, областной бюджет, который, за который отвечает облгосадминистрация, будет превыполнен на 780 миллионов гривен или на 33%. По бюджету 2016 года облгосадминистрация заканчивает верстку этого бюджета и готова 1 декабря передать его на рассмотрение депутатских комиссий в новоизбранный областной совет. Мы рассчитываем, что депутаты оперативно его рассмотрят, наши начальники департаментов защитят каждую свою цифру, и мы войдем в Новый год с новым бюджетом, и будем работать по нем, и не будем принимать его в ночь на 1 января. Про инфраструктурные проекты в рамках того миллиарда гривен, которые в этом году на них тратятся. На этой неделе воду получили жители села Куриловка Петриковского района. Кроме того, есть большой проект по обеспечению водой жителей в Солонянском районе, и там два села которые получат воду уже до конца этого года. Остальные села получат до где-то в первом полугодии следующего года. Но вот в этом году 800 человек будут с водой, те, у которых воды никогда не было. Социалка. В в ноябре на зарплаты работников в социальной сферы, ну, бюджетной так называемой, было перечислено 319 миллионов гривен. Всего в Днепропетровской области у нас 206 тысяч таких э, бюджетников так называемых. Это очень много. Представьте себе, что целый населенный пункт состоит только из людей, работающих в бюджетной сфере. В четверг мы... Ожидаем положительного голосования депутатами Верховной Рады за новый закон о госслужбе, который позволит всем бюджетникам платить нормальные зарплаты, а не изгаляться потом с премиями, надбавками, индексациями по концу года и повысит престиж государственной службы. Пока область выполняет все свои обязательства по зарплатам бюджетникам и долгов нет вообще. По оформлению субсидий. На этой неделе субсидии получили 9 тысяч э, семей. Всего сейчас субсидии уже назначены 324 тысячи семей. До целевого показателя в 350 нам осталось 26 тысяч семей. Я думаю, что до конца года мы гарантированно этот путь пройдем.